Чего? Цыгане по Молдавии гуляли, и в одном селе богатом ворона коня украли, а еще они украли молодую молдаванку, посадили на полянку, воспитали как цыганку. С той поры она пропала под сенью загара, а в руках у нее гитара, а гитара. Позабыла все, что было, и не видит в том потери. Ах, вернись. Но оглянись, по крайней мере, мыла в речке босы ноги, пыльный бубен била звонко, и однажды из берлоги утащила медвежонка, посадила на полянку, воспитала как цыгана, научила бить баклуши, красть игрушки из кармана. С той поры про маму, папу забыл медвежонок, прижимает к сердцу лапу и бросит деньжонок. Держи шляпу вниз тульёю, так живут одной семьёю, как прикрушие соседи, люди, кони и медведи. Другом позабыто, кто украл, а кто украден. И одна попона были на коне и конокраде. Ничего-то им не страшно, никакой недуг, ни хворост. По ночам поют и пляшут, на костры бросают хворост. А цыганка добрым людям, прохожим, ворожим, все, что было, все, что будет, расскажет, как сможет. Что же с ней беглянкой было, что же с ней цыганкой будет. Позабыла все, что было, все, что будет, позабудет. Вот как простая такая вот.